Престол автоматически перешел к последнему сыну Мономаха и принцессы Гиты Уэссекской Вячеславу Владимировичу. Но Юрий Долгорукий уже открыл ящик Пандоры, не успел Вячеслав Владимирович примерить корону, как был по полному беспределу, свергнут с поста союзником Долгорукова новый князь не пользовался поддержкой киевлян. Настроение в столице помогли Изяславу Мстиславичу, сыну Мстислава Гарольда и внуку Мономаха вернуть отцовский трон. Узурпатор был схвачен. Киевляне не простили самозванцев, что превратил их в задничий, то есть в холопов, как на какой-нибудь Московии. Украина с Россией действительно внешне похожа. Но это обманчивое сходство. В России проживают холопы, которым нравится быть задничами. Именно поэтому Путин пытается всеми силами уничтожить Украину Русь, чтобы задничами стали все. Хрен ему вдышло.